Юра, ну что ж, сейчас мы будем разбивать пух и прах заявление Тулси Габбард. Она, конечно, Давай. всегда пахла Россией, но это вообще просто. Ты там, может, как-то ей подсказать, ты там ближе, что есть новости, Телеграм, есть Нью-Йорк Пост, который они там любят, Вашингтон Пост, который не любят, Нью-Йорк Таймс есть CNN, Фоксы, в конце концов. Ну что-то же можно почитать, да? Или посмотреть, если читать не любится. Но Тулси Габбард, видимо, не понимает. Она говорит следующее, значит, что боеспособность ВС РФ, это директор нацразведки США, внимание, вдруг кто-то из зрителей пропустил, что боеспособность ВС РФ стала выше, чем до украинского кризиса. Это так войну артикулирует. Россия по-прежнему обладает способностью бросать вызов интересам США по всему миру с помощью военных и невоенных средств. Это говорит Тулси Габбард. В то же время говорит Мадяр, командующий силами беспилотных систем, о том, что за 1,5 дня на 100 километрах, а линия фронта 1200 активная, силы беспилотных систем, птички Мадяра, уничтожили 900 плюс россиянчиков, которые полезли в наступление, как это в мемах. Тулси Габбард говорит это, да, в то же время Россия лезет пехотой, мотоциклами, лошадьми и ослами. И это не шутки, это реальность вот этих боеспособных, короче, очень сильно. А вчера некогда министр обороны Российской Федерации, с коим началась полномасштабная война, после того, как 8 лет Россия атаковала нас без того, сказал, что надо же, раньше хоть Урал был неуязвим, а теперь уже Украина бьет и по Уралу, и за Уралом достает. Боеспособная Россия, 2. Ну и 3. Авиаремонтные заводики, Крым горит и просто все взрывается везде. Юра, а Тулси Габбард вообще, она на своем месте и в своем уме? Тулси Габбард — это очень интересный человек на данный момент, потому что, с одной стороны, она не только является директором разведки, который очень дружелюбно истолковывает любую информацию, которую она может получить, как дружелюбную, значит, с точки зрения к России, со стороны России. Она видит в России и в Путине друга Соединенных Штатов, друга своего, видимо, и ведет себя таким образом, что с ее точки зрения Россия имеет возможности наносить ущерб. И мы с тобой сейчас разберем, почему это, естественно, ты уже описала, почему это, блеф, и почему это неправильная информация. У нас бывали примеры, когда разные политические деятели или чиновники говорили неправильную информацию, хотя, конечно, когда это директор разведки, это имеет более серьезные последствия, чем, во многих других индустриях. Но проблема тут еще к тому же в том, что Тулси Габбард является сейчас важной частью того аппарата, который Россия понасаждала теперь у нас сквозь систему, когда мы видим людей, которые Тулси Габбард, Такер Карлсон, Джей Ди Вэнс, и вот сейчас такие настоящие реальные изоляционисты. Они те, кто оказались, значит, вожделением они отображают вожделение американских изоляционистов до разной степени. Такер Карлсон больше, Тулси Габбард меньше. Все-таки, мне кажется, ее не уважают, считают ее не очень умной. Это, так сказать, пусть сама разбирается. Но она и за то, чтобы Соединенные Штаты были абсолютно против, не влезали ни в какую войну, и она за то, что Россия сильна и прекрасна. Как вот так интересно получается? Это просто, значит, как бы отметить, как такие два заявления, два фактора. А с другой стороны, ты знаешь, если бы Россия была действительно такой слабой, как мы знаем, и как я описал Мадяр, то тогда почему Эстония так беспокоится? Почему страны Балтии так нервничают, что, возможно, туда может прийти какая-то теперь российская угроза, учитывая, что, значит, НАТО теперь не то НАТО, которое было при Байдене, видимо. И теперь идут разговоры про всякие Нарвские республики. Хотя, конечно, это может означать, что Нарвскую республику можно и на ослах объявлять. Там вопрос, наверное, может быть не то чтобы возможностей, а желаний. А желания у России есть. Желания у России гибридной войны будут продолжать быть, потому что, да, это, с одной стороны, страна, которая слабая и ослаблена невероятно, а с другой стороны, страна, которая готова творить пакости, потому что хорошими делами прославиться нельзя.
Да, и вот генсек НАТО Марк Рютте, с которым вчера вместе с премьером Британии встречался Зеленский, говорит на учениях натовских, что Россия бросит вызов НАТО в 2027 году или 29 или 31. Ну, в диапазоне до 5 лет, как это и прогнозируют многие разведки. Но если, да, желание есть, но возможности иссякают на самом деле, Юра. Да, то что? Да, да, иссякают возможности. Ну, как тебе сказать, возможно, они будут, Будут надо... тестировать, будут. Вот опять дроны Нет. Молдова, дроны Румыния, вот о чем ты говоришь, это они лезут опять. Они будут, но делать гибридная война. Но гибридная война для России, мы все время смотрим на Россию и думаем, что какая маленькая экономика, какая бедная страна. Это, да, несчастная, позорная экономика, если вы говорите о том, как там люди живут. А если вы думаете о том, чтобы взять эту небольшую экономику, использовать ее горсткой людей для того, чтобы коррумпировать власть по всему свету, если нужно, и покупать кого нужно. Ну, правда, теперь нужно соревноваться с Персидским заливом, там тоже большие, значит, деньги. Но вот это то, что я вижу с Россией, когда от них угроза будет продолжать быть, сколько они есть, если у них есть на это намерение, а намерения будут в том или ином виде всегда, поэтому ров и крокодилы. Но до тех пор, пока мы разберемся, у нас будут бюджеты для рва и крокодила, надо понимать, что господин Рютте говорит о том, что он как глава своей организации говорит, наша организация важна и будет еще более важна. Поэтому я его как бы слегка выживу, слегка подозрительно, с подозрением рассматриваю заявление, но мне просто интересно наблюдать, насколько НАТО все больше перерождается по факту в военный союз без Америки. Ты думаешь, что без Америки, да? Ну да, Трамп критикует НАТО, говорит, вот вы не помогли мне с Ормузским проливом, куда он бросает сейчас все бомбы, атакует его люто и неистово. В то же время Трамп говорит, что идиоты не понимают, что Иран такая большая угроза и государственный терроризм, а я Иран уничтожу. А НАТО всегда он считал односторонним, он вчера такой пост вывалил, и никто ему не помогает. Да ему, может, и помогли бы, но он даже не консультировался, когда начинал войну против Ирана. В то же время есть у нас контроверсионные мнения. Например, Тарас Загородний, политтехнолог, считает, что у Трампа есть план по Ирану, и он еще 2 недели может позволить себе воевать там. И что вот он, как сегодня начали они бомбить газовые хранилища в Иране, это уже показатель того, что если надо, Трамп прижмет их и даже не слишком будет думать о ресурсах. В то же время говорит мне Михаил Гончар, глава Центра глобалистики «Стратегия-21», эксперт по энергетическим вопросам, что у Трампа нет никакого плана. Он соглашается с Романом Бессмертным, дипломатом, что Трамп действует спорадично, и на самом деле хаос на нефтяном рынке и вообще в глобальной архитектуре безопасности более чем велик, он уже есть и может еще разрастаться. Так есть ли план у Трампа, и почему он обвиняет всех кругом, что они не помогают? Если план у него есть, он может же сам защитить Ормузский пролив, разблокировать его, прикончить Иран полностью, ведь даже что будет с режимом в Иране, не может даже Тулси Габбард ответить. Она говорит, похоже, он остается нетронутым, но в значительной степени ослаблен. Ну, такое себе, серединка на половинку. Тронутый у нас тут кто-то другой. Смотри, это интересно, когда ты сказала, что это есть план, у Трампа план под названием 2 недели. Это замечательно. План под названием 2. Ну, вот такой у него план и есть. А через 2 недели, понятия не имею, будет новый план на 2 недели. Но я думаю, что на самом деле, кроме того, что это, просто смешно, это говорит на самом деле о том, что я слышу здесь другой вопрос. Вопрос в том, что может себе позволить Трамп. Трамп себе может позволить 2 недели. Трамп может себе позволить 6 месяцев. Что он может себе позволить? И вот тут это вопрос нашего понимания его ресурсов, его взгляда на ресурс, его взгляда на победу. Что, с одной стороны, он всегда, когда он уйдет, когда бы он ни решил в любой, самый плохой момент, когда он скажет, что я ухожу, он объявит, что это была победа, и что он был самый умный, что он оттуда ушел первым в любой момент. Это просто как он уходит, в конце он нас вперед. Вот. А с другой стороны, у него есть последствия. Все-таки он не Путин до конца. Он хотел бы быть, но еще не получилось. У него есть выборы на носу, у него есть рынок на носу. Вот рынок, который может рухнуть в любой момент. И это означает, что после этого Трамп намного меньше себе сможет позволить. Или если Конгресс и Сенат возьмет вожжи в руки и скажет, мы не дадим тебе триллионы, миллиарды, сотни миллиардов долларов на твою авантюру, все, тогда что он может себе позволить? Намного меньше. Поэтому его план, это не план, это намерение в зависимости от ресурсов.
Он собирает все ресурсы, которые есть, и распоряжается как насколько хуже, настолько можно. Он звонит Путину за советом, в общем, это кошмар какой-то. Так что он здесь будет? Нет у него никакого плана, у него были желания. У него значит, была первая успешная иранская война 12 дней. Это явно его, значит, взбодрило. После этого была Венесуэла, которая дважды показала, что он хорошо играет, удача с ним. И он решил поставить все фишки теперь на Иран. Наш владелец казино, который не знает, что он решил поиграть в казино, который явно владеет, кажется, Путин, то он сейчас решил он проиграет на этом много денег, потому что Путин не тот друг для него, который Трамп хотел бы думать, он есть. Путин, на самом деле, в конце концов, на Трампа смотрит, насколько вот эта проблема Трампа. Он не может понять, что он никогда не может превзойти тот факт, что он, американец. И вот из-за этого Путин его никогда не полюбит. Да, кстати, Политико, которая пишет, что Трамп и у Трампа, которые вообще не понимают, что ли, что это невозможно, хотят закончить войну в Украине, мир в Украине, чтобы интегрироваться с Россией, чтобы противодействовать Китаю и разделить союз России от Китая. Но даже, наверное, школьник, который не очень интересуется пока еще геополитикой любого класса, скажет, что это сделать невозможно, пока у власти Путин и Си Цзиньпин. Один другого использует, второй под него подстилается, то есть Путин под Си, ибо надо, чтобы кто-то покупал его дешевые ресурсы. Выходит Песков, говорит, мы, конечно, Ирану не помогаем, это все Wall Street Journal пишет обман. Ну, понятное дело, да? Но по оси зла Тегеран, Москва, Пекин, Пхеньян, это все работает. И Трамп не может этого не понимать. Ну, Тулси Габбард, наверное, не понимает, она даже не то, что школьник. Но Трамп же это понимает. Он действительно, или он настолько наивен, что он думает, что ему удастся Путина прикупить плюшками какими-то, разорвать его союзы с диктаторами. Ведь на примере Ирана это вновь показывает, что это невозможно. Для кого? Для Трампа? Трамп мастер сделки. Он всегда... Только оставьте его наедине с Путиным и отойдите подальше, и все будет возможно. Ого, Трамп, ну так... Но в Анкоре же они были наедине, но как-то даже не отобедали, Юра. Да, но зато дух остался. Смотри. Нет, Лавров говорит, он уже выветривается. Ну вот Трамп хотел бы опять наполнить это помещение своим запахом. Смотри, мне кажется, что когда они говорят тупые вещи, это не настолько, что они ничего не понимают или что любой школьник. Школьники тоже разные бывают. Но мне кажется, что это просто оправдание. И их оправдание pathetic. Это кошмар, как они оправдываются, потому что это явно не объясняет ничего. Так же, как когда Трампа спрашивают, зачем он сейчас начал войну, и у всех есть свои оправдания, то это приводит к тому, что каждый просто выбирает для себя избирателей практически, какой из этих ему больше нравится, как конспирология. Потому что то ли это, значит, мы начали войну сейчас из-за того, что Саудовская Аравия подкупила Трампа, то ли потому, что Нетаньяху его разыграл, как не смог разыграть Байдена и Обаму, то ли потому, что там Путин ему, значит, от этого выиграет. Естественно, Путин от этого выигрывает. Но что здесь рвануло Трампа рвануть прямо сейчас, кроме всех этих, значит, опять же, то, что ему раньше повезло, выбирая свою причину, которая нравится, но тот факт, что все люди вокруг Трампа не понимают, отказываются ему говорить правду или уходят. Вот у нас сейчас, например, замечательный есть пример человека, который покинул администрацию. Джо Кент, если не ошибаюсь, его зовут. Я не знаю, если возможно, мы скоро будем знать его. Он выглядит как, значит, был наш главным контрразведчиком, одним из главных. И никакого опыта, полный трампист, но выглядит как Трампу нравится. Central casting, как бы, такой человек выглядит как Кен и Барби, значит. Барби это, видимо, Кристи Ноам, значит, он, значит, Кен. И он объявил о своем огненном выходе из этой администрации вчера, потому что для него, значит, он понял, что это все был Израиль, и он не может больше этого скрывать, потому что Иран не представлял никакой угрозы. И с одной стороны, ну, может быть, да, может быть, нет. И, как тебе сказать, даже если признать, что что здесь было давление Нетаньяху, которое повлияло на Трампа, то все равно это, с моей точки зрения, ответственность Соединенных Штатов, а не Израиля, когда Соединенные Штаты вступают в войну. И винить кого-либо so weak. Так слабо, потому что ты в войну вступил, ну скажи, что сам вступил, не говори, что меня уронили.
Это говорит, ну, о какой-то невероятной слабости, супер слабости Трампа, как сейчас его называет Тимоти Снайдер. Для американцев здесь есть масса выборов, которые они могут использовать массу, значит, разных вариантов, которые можно использовать для оправдания. И теперь это заявление этого контрразведчика, который на самом деле лучший друг Такера Карлсона, и Толси Габбард, и тоже полный изоляционист, и против Израиля. Теперь многие люди будут навсегда думать, что это из-за Израиля, что это вина Израиля, что мы оказались в этой войне. Хотя вина, ответственность и давление абсолютно разные несовместимые вещи. Еще и цели разные у США и Израиля, как мы понимаем. У Израиля это и экзистенциональная угроза, и необходимость уничтожить Иран и его прокси. Израиль ведет боевые действия в Ливане против Хизбаллы. Я вот общаюсь с Эмилем Шлеймовичем, израильским журналистом, который говорит о том, что да, вот ну, это действительно такие цели. В то же время, ну вот тоже Шлеймович говорит, что все, в принципе, по плану, и война менее 3 недель, это еще не так и затяжительная, ну, такой недлительный процесс. Тимоти Эш, британский экономист, публицист, говорит о том, что у Трампа не очень хорошая ситуация и что для него подписать какую-то типа сделку с Ираном невыгодно, потому что его все спросят, а что ж ты не сделал это раньше? Ведь иранский режим, его остатки, хочет, чтобы в этой сделке были гарантии ненападения на него, возможно, репарации. Для Трампа это будет просто позор. И так здесь не сработает. И Эш вообще говорит, что Трамп себе поминальную яму выкопал Ираном. Действительно, все может обернуться так катастрофично, или Трамп все-таки выгребет. И вот либо что представит как победу. Это очень важно, кстати, почему мы с тобой проводим наши прямые эфиры, а не в записи. Потому что так это выглядит на данный момент. Да. И сказать, что если это будет так выглядеть, что это приведет к очень плохим результатам. И когда мы говорим про то, что это будет позор для Трампа и так далее, знаешь, кто об этом позаботится? Демократы. Потому что это то, что должна делать политическая оппозиция. Она должна говорить, вот, это ваше слабое место, и бить туда. Потому что республиканцы будут этим заниматься. Вообще, очень для меня интересно, как для наблюдателя американской политики, смотреть разницу между демократами и республиканцами в смысле риторики. Республиканцы намного более агрессивны в своем, том, что они считают допустимым в обсуждении в приличном обществе, как они это понимают. Но народ теперь именно этого и требует. Поэтому я сейчас вижу, как звезды вдруг оказались Марджори Тейлор Грин, который бьет как в нос все время правду матку, значит, распределяет теперь, и как-то так даже с ней трудно не согласиться, когда, понимаешь, она, конечно, изоляционистка до мозга костей. Но в этой ситуации, когда, понимаешь, очень сложно объяснить, потому что с точки зрения Украины, любая, мне кажется, война, в которую можно втянуть Соединенные Штаты, это как бы приближает то, что Соединенные Штаты могут ударить по Путину, помочь больше Украине, почувствовать войну на себе, как бы, может быть, остановить Путина, как-то понять, что здесь происходит. А для Израиля в таком конфликте это вообще, безусловно, нужно, чтобы Соединенные Штаты принимали участие. Израиль сам не в состоянии сделать того, что может сделать Израиль с Соединенными Штатами. Это тоже понятно. Но в Соединенных Штатах для нас невероятно сложно понять, какого хрена мы там оказались. И это звучит невероятно, как тебе сказать, не то чтобы цинично, а как selfish. Ну, вы думаете только о себе. Но это то, что думают люди в каждой стране. І Ну да, все равно, даже там, знаешь, по журналистике географично наближенность интересов. Но хотя, как говорит Зеленский, выступая в Британии, что нельзя отделять, на самом деле, Юра, что война в Иране это где-то далеко, потому что баллистика и дроны преодолевают любой прекрасный океан, любую пустыню и любые расстояния. Это говорит украинский президент, Юра. Но это же действительно, в принципе, Иран угроза для всего мира цивилизованного. Я понимаю, что цены на бензин дороже американскому избирателю сейчас, это тоже логично, потому что не все думают о таких экзистенциальных угрозах. Это на нас летело 57 тысяч шахедов иранских, сделанных в Иране, а потом уже в России за 4 года полномасштабной войны. Но они, не дай бог, могут долететь везде. Я думаю, что тут очень важно разделять начать войну и закончить войну.
Потому что когда мы уже на войне, то нам ее нужно закончить победоносно. Правильно? Мы не можем же остановиться на войне в половине и сказать, нам надоело и уйти. Ну, Трамп может. А с другой стороны, разговор о том, что как она началась и к чему это начало. Потому что любая война, которая идет за пределами России, украинского, так сказать, театра военных действий, отвлекает внимание и забирает ресурсы, потому что то безумное количество ресурсов по сравнению с тем, что было израсходовано за там 3 года Байдена, по сравнению с тем, сколько американская армия израсходовала за первые 2-3 недели нашей операции, специальной военной миссии над Тегераном, Тегеран за 3 дня, то это здесь выглядит так, как будто начало здесь очень выгодно для Путина. И это очень опасно, и это нельзя забывать, и это нельзя игнорировать, и нельзя думать, что это просто, ну, полное, как бы сказать, если он действительно такой идиот, так с ним нужно быть поосторожней. А если он действительно так хочет, с ним нужно быть еще поосторожней. И просто сам тот факт, что Украину сейчас так ценят, мне дает массу надежды, скажу тебе честно. И тот факт, что Израиль сейчас оказался в такой невероятно тяжелой ситуации, это, ты знаешь, меня тревожит, потому что когда мы берем внимание и передвигаем его из Украины на Израиль, это же угроза ведь теперь так сильно переключилась, Израиль подключился к этой Третьей мировой войне. Меня это невероятно беспокоит. Когда Иран бьет по Израилю кассетными снарядами, это угроза для жизни, люди погибают. Да, да, есть погибшие. И знаешь, Тимофеяш говорит, что теперь вопрос, а сможет ли Трамп остановить Израиль, что неважно уже, кто там кого мотивировал в начале, но вот то, что Трамп уже вряд ли остановит Израиль, чтобы тот действительно закончил войну, потому что войну начать, да, ты прав, можно, а вот выйти из нее уже не очень. То А вот тут, смотри, ты конечно, знаешь, я Израиль. думаю, что если смотреть на эти два, вот если Израиль будет продолжать воевать, если США выйдут, то тут я слышу версии с обоих сторон, потому что одни говорят, что, конечно, что может сделать Израиль? Если Трамп скажет, то значит Израиль должен остановиться. Какой есть выбор у Израиля? А с другой стороны, если у Израиля и угроза, значит Израиль, ну смотрите, что говорит Трамп по поводу Газы? Там почти мир. Ага. Вот, значит, Израиль будет продолжать делать то, что Израиль делает. О чем это говорит? О том, что сделка сделками, а реальность реальностью. И поэтому Трамп уйдет, и Израиль будет продолжать воевать, насколько Израилю это нужно и возможно. Проблема для меня в том, что это еще к тому же уничтожает сейчас статус Израиля в Соединенных Штатах и слева, и справа. То, что происходило в Газе, уничтожило статус Израиля у левых. То, что происходит сейчас, уничтожает статус Израиля у правых, которые считают, что Израиль нас тянул в войну. Спасибо Марко Рубио, Джо Кент, Такер Карлсон и все на свете, которые уже приготовили этого на всякий случай козла отпущения для Трампа. Если что, Израиль, бьем евреев. Поэтому я чувствую, что здесь просто набирается такая интересная волна с обеих сторон Соединенных Штатов, когда справа это будет бунт антисемитов, а слева это будет бунт антисионистов. Нюансы, конечно, важны. То есть думаешь, что это возможно и бунты против Трампа вот такие разные по разным городам, если все пойдет совершенно криво-косо? Я в данный момент, наверное, имею это все-таки больше в переносном смысле. Я очень надеюсь. Я очень надеюсь, что я описываю то, что произойдет на выборах. Когда мы увидим, что против Трампа все те, кто им недовольны, ими как-то связывает их Израиль, но по разным причинам. И это меня беспокоит, потому что это говорит о том, что любая партия у власти будет враждебно относиться к Израилю, и это поколенческий вопрос. И опять же, когда это только началось, ведь это же война сколько лет продолжалась, когда Израиль, значит, занимался Газой, это сколько, 2 года? Кажется, 2 Ну года. да, с 2023 осени, с 7 октября и да, до Вот сейчас мы уже в 2020. 26-м году. Да, Да. точно, да. А ничего не И закончилось все равно, как ни И крути. меня тут же спросили, я помню, я был на израильском телевидении, и меня тут же спросили: "Как вы считаете, мы уже потеряли это поколение навсегда?" Я думаю: "Вау, подождите, но это же зависит от того, что вы будете делать". Но в каком-то смысле, они были правы, и они как-то решили для себя этот вопрос, а потом 2 года воевали.
Ты знаешь, это приведет действительно к таким последствиям для Израиля, которые меня, как этнического еврея-американца, очень беспокоят, потому что я вижу угрозу для евреев, и я вижу, что вот такая политика, непродуманная нашего президента, которая ставит под угрозу, ну, не существование. Я все-таки уверен в существовании и процветании Израиля, я оптимист. Но то, что это будет проблема для Израиля, которая абсолютно Израилю не нужна, это видно. Еще одну проблему создает Тайвань, Китай, эскалируя ситуацию вокруг Тайваня, подтягивая авиацию, предлагая какие-то сумасшедшие сделки. Трамп откладывает визит в Китай. Что мы должны понимать по этому треку и движению? Я боюсь, что только то, что у Трампа сейчас невероятно слабая колода карт, а в такой позиции лучше не ездить, могут накричать, если у тебя нет карт. И выгнать, оставить без обеда. Да, оставь без вот именно. Так что в этой ситуации, Бурда по-пекински будет светить уже не ему. да, Трамп сказать спасибо не может. Поэтому у него, значит, технические проблемы. Ну, действительно, насколько это катастрофически может как-то обернуться тоже, что Китай воспользуется вот таким лагом и хаосом и войной на Ближнем Востоке, и начнет и Тайвань. США-то независимость не признают Тайваня до конца, но партнер стратегически один из. Хватит ли у Трампа на все распорошиться? Вопрос, который стоит сейчас перед Китаем, это где остановиться. Потому что, с одной стороны, можно показать сколько хочешь, что Трамп такой, но пока что он настолько зависим, поставил нас в такую зависимость, что когда дело доходит до... Он же собирался туда ехать, у него редкоземельные металлы. Что происходит? Мы на этом самом, на условном сроке сейчас. Нас выпустили на 12 месяцев. А после этого, значит, опять надо будет садиться и объяснять, что происходит. Это не сильная переговорная позиция. А когда Трамп думал, что у него будет дубинка тарифов, так у него Верховный суд ее отобрал. И он, значит, оказался без дубинки и такой без фигового листка, и без победы в Иране. Так лучше, может, не ехать. А то как будет как Зеленский, только наоборот. Так что вот мне кажется, это выглядит как так на данный момент. Это выглядит как президент невероятно слабой позиции, который понял, что хорошей сделки он в такой ситуации не добьется, хотя даже в выигрышной ситуации он почему-то делает плохие сделки. Да, а так славится типа хорошими. Юра, спасибо тебе большое за хороший разговор, как всегда, конечно же. Благодарю, всегда рада видеть. До новых приятных встреч. Береги себя, плиз. Спасибо тебе, до новых встреч. Юрий Рашкин, общественный и политический деятель Соединенных Штатов Америки, а также депутат окружного собрания округа Рок, всегда вместе с нами. Подпишитесь, пожалуйста, на наши ресурсы, лайки, комментарии тоже оставляйте. Берегите себя, увидимся и победим.